Или кругаля сейчас даст. Непонятно. Кругаля даст. Что-то развернулось, что-то туда-сюда. Это еще, это не весь встал. Гусь. Вот такой вот гусь. Так. Ай, хорош, дядь Вов! Ау! Он кверху пузом! Неа! Не увидел, дядь Вов.
Вон слева еще партия идет. Че этого подобрать? Бля, гуся надо было подобрать, они увидели его. Ау!
Я добил! Дим! Костик. Вот так вот профиля выставляли семьями. Грубо говоря, вот там часть, там часть. Ну вот с этого ракурса смотришь, как будто как попало, так скажем. Но нет. У них есть своя логичность. Всем привет. Ну что могу сказать? Вот наша утрянка. Так, 23 штуки. Еще подранков ищем.